Ну я, конечно, не знал, что тут эта хуйня будет, ее не было. Она уже давно. Болото, хрю-хрю! Газу! Закрывай глаза! Задымились. А потом масло жрет. Помните, недавно видео было, как мы тут ехали, еще ни хрена не было заросших. А сейчас уже такие камыши. Как быстро природа развивается, трава растет. Наверное, рыба хорошо клюет. Я не рыбак, поэтому не знаю. Вот с нами, бля, два новых члена Минчика. На двух новеньких Дятлова взяли. Еще два должны присоединиться. Антоха сделал, бля. Антоха сделал мод, и береза упала. Начинается. Я не видать. Я докёбнусь, меня хуй кто найден. Курва! Мишин хвост. Надо стяжки. А что там вверху совсем? Что ты на куру стал? Да, я вообще на первый сбежал. А где съезжать? Только в дерево. Отломал хвост! Мутся! О, господи! Это как? Как-то так! А это прожатор не платит. Шею можно. Так. Надо на передачу, что ты боишься? Что? Миша, что ты робишь? Что ты пиздишь уже? Антон! Опять куру сделал? Хуяр на все деньги!
стой! Чтоб меня не въебали. Только не выпрыгни сиденье, а то... Ой-ой-ой. Я приеду домой, мне моя скажу, во! А что еще не говорит? Я так уже давно дебил. Пацаны, веселуха, капец просто. Обливать друг друга в лужах. Все для мокрое, принцесс. Давай я подержу, ты можешь позаводишь. Смотри. Матросы. Стоп, держи. Ой. Минчики давайте.
заехал, молодец. Не вовремя, не вовремя. Главное, что все целое.